Здравствуйте, дорогие друзья и гости моего канала. Меня зовут Татьяна, и вы на моем канале, который называется «Полярная сова вяжет». Ну, построим мы наш разговор. Я вам сейчас расскажу, каким образом. Не только мы будем разговаривать, я еще что-то буду показывать и рассказывать. Я думаю, будет интересно. От вас лишь только попрошу, если вам нравятся такие видео, не забывайте ставить пальчик вверх, лайкайте. Это помогает продвижению моего контента. Ну и, как говорится, вам хорошо, а блогеру приятно, друзья мои. Итак, вчера я получила большую посылочку. Ну, вернее, большая посылочка была от моей старшей дочери, которая проживает в Санкт-Петербурге. И, кстати, она 23-го приезжает к нам в гости на 3 недели погостить. Мы все очень рады, вся семья очень ждет, и мы все рады. Большая такая коробка пришла, неожиданно, ничего она не говорила, и вдруг мы получаем. Ну и, конечно, там подарки не только для меня, там подарки, ну, для каждого члена семьи что-то было. Я, конечно, все показывать не буду, потому что уже много чего разобрали. Я покажу, что осталось у меня. Вот. Некоторые я покажу здесь, сидя на диване, а потом мы перейдем к столу, я покажу там еще подарочки. Вот таким образом. Ну, конечно же, мы поговорим и о вязании, и вам покажу и расскажу, что я вязала, и к чему я сейчас буду приступать еще, как в планах у меня сегодня, и дальше буду продвигать и вам показывать, что мы будем делать. Ну, во-первых, посмотрите, у меня новые сережки. Я обожаю сережки в таком вот стиле. Это керамика, керамические сережки ручной работы. Сережки ручной работы были приобретены они в Сербии. Вот такие они интересные. У меня дочь знает, ну, все мои близкие друзья, а тем более мои родные, очень родные люди, это мои дети, это мои внуки. Все знают, что я люблю большие сережки. Вот на дальние дырочки, конечно, мелкие, а вот вообще большие. Они легкие, эти сережечки, очень легкие. Мне они очень нравятся. Ну, конечно, сейчас у нас холодно, и вообще я выхожу с Луночкой на улицу, вон даже ее ухо виднеется, это она вот рядышком со мной здесь лежит на диване, вот отдыхает. Кстати говоря, она потянула в воскресенье лапу. Мы иногда делаем пробежку, то есть выпускаем ее, чтобы она бежала за машиной. Раз в неделю мы делаем, ей даем нагрузочку, пробежку. И она, видимо, где-то потянула лапку. И вот она сейчас восстанавливается, слегка прихрамывает на переднюю лапу. Все с лапой хорошо, нормально, где-то чего-то связочку, наверное, при прыжке потянула, потому что скорость у нее офигенная, особенно в начале старта. Конкретно какая скорость на начале, я вам, конечно, расскажу обязательно. Я забыла, просто не хочу, как бы, а то неправильно скажу, или это сверхъестественное что-то получится, или наоборот, как черепаши, как бы, как черепаша скорость. Поэтому я дождусь профессионала, который сидит за рулем, и он мне точно скажет. Вот, я, честно говоря, забыла. Надо все записывать. Некоторые вещи забываются. Итак, вернемся к подаркам. С Луночкой все нормально, все хорошо. Уже она практически не хромает. Все нормально. Аппетит хороший, настроение у нее хорошее, она также игривая, все нормально, все хорошо. Далее, значит, кроме сережек, еще мы получили в подарок вот для ванны. Это такая как бы соль-пудра, сияние воды. Здесь вот, я не знаю, камера не передаст. Вчера дочь пробовала, ванну засыпала. В общем, здесь как порошок. Такой мелкий-мелкий.
порошок, протертый с солью, еще с чем-то. Состав тут и написано, как применять, и какой состав. Сказочные переливы перенесут вас в космос или на фантастическую планету. Ну, я думаю, наверное, так оно и получилось. На планете у меня дочь побывала. Я еще с этим средством не принимала ванну. И вчера смеялись мы, когда общались все вместе, всей семьей по онлайну, что я говорила, ну вот, искупаюсь и буду как аватар. Есть еще синенькая, и когда я сначала вытащила синенькую, вот такую штучку, я сказала, как аватар. Ну, а вот когда зеленую, я сказала, ну, буду как Фиона. Ну, так же, в общем, посмеялись. И еще бутылочку вот такой соли, она так хорошо пахнет. В общем, все эти средства пахнут замечательно. А также именно для меня доча прислала вот такой крем. Я его уже оценила. Очень хороший крем, тоже с такими вкраплениями. Но не видно, наверное, или видно, вот чуть-чуть вот там переливается. В общем, вот такой вот кремушек. И я им уже намазалась, слегонца мажу. Вот прямо руки прям золотые, прям вся такая золотая становлюсь вся. В общем, вот такие вот дела. Потом, когда к столу перейдем, она прислала мне очень красивый такой камин. Небольшой такой камин. 3 свечки, 1 свечку для дочери. А вот мы любители этих свечек всяких разных. И мне 2 свечечки, которые потрескивают. Камин она прислала, потому что давно я мечтала камин. Вы знаете, кто смотрит меня давно, я включаю на планшете камин, там можно найти всевозможные звуки различные, да. А потом, вы же понимаете, камин, вообще огонь, он всегда, наверное, я скажу, звучит. Он звучит по-разному. Вот этот его треск огня, и вообще огонь, он завораживает. Многие вещи завораживают. На многие вещи можно смотреть, как это мое личное мнение и мое личное убеждение. Я обожаю смотреть на звездное небо. Оно меня всегда завораживало. Я когда приезжала к родителям, они у меня жили в Нарткале, это КБР, Кабардино-Балкария, Нальчик. И в своем дворе, когда жарили мы, не жарили, а пекли, друзья мои, картошку, пекли картошку, и вечера иногда прохладные там бывают, иногда жарко, иногда прохладно. Там погода такая, как вот у нас на севере. За час может поменяться погода на Кавказе несколько раз. И жарко, и холодно, и средний, и дождь, и радуга, и сильный ветер, и холодно, и потом жара. Бывает и такое. Вот. Так вот, вернемся к звездному небу. И когда... Вот здесь таких звезд я не наблюдала. А там, понимаете, такое впечатление, что ты действительно находишься как в космосе. И вот этот огонь слегка приглушенный, неяркий, потому что в углях запекается картошка. Папа, мама рядом сидят, мои дети, еще тогда старшие сыновья, подростки, а девочки, дочери мои были еще маленькие. И вот мы все сидим возле этого костра, какой-то идет оживленный разговор, а небо темно, темно, вот как глаз, что называется, выколи, да, поднимаешь вверх глаза, голову и смотришь, яркие такие звезды, их столько много, есть мерцающие, есть, ну, в общем, это можно смотреть часами, часами на эту красоту. Иногда голова устает, и тогда ты что-то подкладываешь и полулежа смотришь. Ну, иногда можно и прилечь, и все это дело смотреть. Но само вот это удовольствие, семья рядом, какие-то идут разговоры, и вот этот огонь, и вот это потом достаешь эту картошку, вот кушаешь ее, разламываешь, и весь вот так вот, весь в саже. Ну, вообще это изумительно. Это когда было время... К сожалению, моих родителей уже нет.
со мной. Дай Бог им Царство Небесное, чтобы у них все было там, в этом царстве хорошо. Мне их порой иногда не хватает. Воспоминаний – дело такое. Сама себя довела до слез воспоминаниями. Но, вы знаете, воспоминания – дело такое. На то мы и люди, разумные существа, я считаю, которые могут сравнивать, вспоминать, помнить прошлое, помнить своих родителей, отцов и прадедов. А вот очень много хочется сказать, и раз уже тему ту коснулась, но не буду развивать ее дальше, потому что впереди 9 мая, и там мы более подробно поговорим о нашей истории, и о наших дедах, и о наших прадедах. Ну, а теперь вернемся к подаркам. Мало того, что камин прислала, много всякой мелкой всячины, а еще у меня, посмотрите, вот такая прекрасная брошка. Очень красивая брошь, изумительной красоты. Вот такая фея там, видите? Ну, я ее сниму и покажу потом в камеру на столе. Там еще есть одна брошка. Эту брошь мне передала подруга моей дочери. Ее зовут Мари. Очень хорошая, талантливая девушка, которая много чего умеет своими руками, создает необычайной красоты вещи из дерева. Ну, в общем, очень талантливая, можно сказать, дизайнер. Но это ее не основная профессия, это ее хобби. И от нее я получила в подарок 2 броши. Одна вот эта и еще другая, которую я вам покажу уже, когда мы перейдем к столу. Там же я вам покажу свечки, которые у меня на столе, и, конечно же, камин. Вернемся к камину. Я вам рассказывала, что я часто включаю на планшете камин и стала говорить, что музыка огня, она разная и по-разному звучит. По-разному звучит на улице, в лесу костер, он звучит совсем иначе, у озера по-другому, у моря совершенно по-другому. В домашних условиях, я имею в виду на участке, это совершенно другой треск, другая музыка, каминный костер, даже в камине. У каждого камин, настоящий камин, я имею в виду, не вот декоративный, вот этот настольный, а вот настоящий камин. В разных домах он разный и по-разному сложен, и звучание его разное. Вот. Поэтому смотреть на костер, на огонь можно тоже часами, и навеивает различные воспоминания тоже это и так далее. Также можно смотреть на воду, на водопады, на озера, на моря, на волны. Это в моем понимании. Обожаю. А еще мне нравится шум дождя. Очень мне нравится шум дождя. Запах, как я говорю, прибитой пыли. Вы знаете, в детстве, когда пройдет дождь, жарко, пройдет дождь, и такой запах, и он не сильный, а такой, знаете, называли мы его грибным дождем. Он слегка прибивает асфальт, такой горячий, парит, и такой от асфальта идет запах, и еще запах прибитой пыли. Как-то это все, вот эти все запахи и воспоминания, они как-то отражаются. Вот даже когда я говорю о каких-то запахах, да, мне кажется, что я вот тут, сейчас, сию минуту этот запах ощущаю. Ощущаю этот запах. Вы знаете, это же чудо, что человек может, не видя перед собой, допустим, ну что вам сказать, лимон или арбуз или еще что-то, ощутить вкус того или иного продукта, ощутить запах того, чего нет здесь вот сейчас рядом. Ну, конечно, для всего для этого нужно иметь какой-то опыт жизненный, который в течение твоей жизни накапливался и
человек имел возможность познакомиться с тем или иным чудом природы, даже вкусовыми качествами, а также теми видами, например, Кавказские горы, Эльбрус, еще что-то, еще что-то. Кто-то любит спускаться по воде, и это его хобби, и он этим занимается. У всех все по-разному. Ну все, унеслась куда-то я вдаль, куда-то в прошлое, иногда вот так заносит. Вернемся. И теперь хочу вам показать, смотрите, вот такую открытку замечательную мне дочь прислала. Она знает, что я люблю вот такие. Это как акварель, да, акварелью написано. Это из Сербии открыточка. Белград. Дальше, вот она была в Москве. Посмотрите, какая открыточка под старинку, да, где-то 60-е годы, да. Ну, как-то вот это все такое милое. И у меня на столе, помните, стояла тишина, я считаю петли. Сейчас у меня другая немножко, такая стоит там картиночка, и надпись совершенно другая. Я вам покажу и прочитаю. Я, в общем, поменяла. Иногда нужно это все делать. Ну и, конечно, на своем столе я тоже, конечно же, все переставила. Ну вот, пока что с подарками все. Часть подарочков, которые стоят у меня на столе, мы потом посмотрим их на столе. Ну а теперь я хочу вам показать и рассказать. Для этого я вот здесь приготовила на днях, а сегодня у нас получается, что вторник, в воскресенье я вязала вот такие штуки. Смотрите, вот они вот так вот выглядят. Вот на здоровую руку вот так одену. Это губочки такие я связала для мытья посуды. Вот такие мочалочки. Не губочки, мочалочки или губочки. Вот я связала их 6 штук. Здесь у меня 5. И 6-й я уже пользуюсь. Очень хорошая штука. У меня в остатках оставался джут. Тут его достаточно мало. То есть шопер никакой не свяжешь. Но вот на мелочевку пойдет. Вот такие я связала штучки. Очень удобные. И, кстати говоря, из этого всего можно скомбинировать очень хороший подарок. Как и на 23-е, так и на 8 марта. Далее я связала вот такие варежки. 2 штуки я связала не для того, чтобы их носить, а для того, чтобы массировать. Вот так можно массировать и на сухой коже, а также можно скрабить свое тело и каким-то кремушком, и специально скрабирующим. И вот эта вот варежка в помощь, что называется. Вот здесь вот такая петелечка, потом ее прополоскал, повесил, и она стекает. Вот так она выглядит. Очень удобная, не спадает ничего. Вот так она выглядит. И вот вторую связала. Одна подлиннее, другая покороче. Можно связать какую хотите. Хотите длинную, хотите короткую. Вот так это вторая варежка. Вот 2 вот такие варежки я связала из джута. И, конечно, пользоваться ими не буду. Я их потом на подарок к 8 марта. Связала вот такую одну мочалку длинную. Вот она такая вот длинная. Мне надо связать еще одну мочалку. И еще хочу связать мочалки круглые. Тоже с такой перемычкой, но они будут двойные. И в них будет закладываться мыло или же губка. Туда будет закладываться. Она будет как кармашком. И этот кармашек будет затягиваться, да, чтобы можно было мочалиться. В общем, вот такие штучки я связала. Джута у меня мало. Вот столечко у меня осталось. Джут у меня самый обычный. Я выписывала на Валберес. Сейчас я на Валберес ничего не выписываю. Вот. И это у меня двуниточка. Двуниточка. Я из нее вязала много, из этой двуниточки. Очень много у меня сумок из нее было. У меня, по-моему, тут был
шопер один, такой достаточно большой, сумка с дном. Я вязала, дно покупала, дно было готовое, кожзам дно. И, в общем, по-моему, 3 сумки я вязала, 2 шопера, одна такая сумочка и очень много мочалок. Я с нее и связала. В общем, такая штука очень хорошая. А теперь перейдем плавненько вот к такому джуту. Это джут окрашенный, девочки. Красивый, все хорошо. У меня был желтый и красный. Но если вы планируете вязать что-то из окрашенного джута, что-то такое, что часто соприкасается с водой, из своего опыта могу вам сказать, не рекомендую, потому что очень сильно красится. Просто очень сильно красится. Но это не значит, что он плохой. Подставочки я с него вязала вот с окрашенного. Очень много вязала подставочек под горячее. Смотрится идеально, красиво. Еще у меня осталось, у меня было много остатков полиэфирного шнура. Я все отправляла дочери, она у меня сейчас вяжет. И отправляла дочери. И у меня вот такой цвет затерялся. Это, по-моему, 2 миллиметра. 2 миллиметра полиэфирный шнур без сердцевинки. Вот надо докупить еще какой-то цвет, чтобы можно было что-то интересное создать. Вот таким образом у меня проходили дни, день за днем, день за днем. А вчера, друзья мои, был отчет. Я вязала игрушки, и я в совместном проекте 101 амигуруми. И этот проект длится всего месяц. Вот 3 марта, по-моему, уже будут подводить итоги. И за месяц всего 2 отчета было. Вот первый, по-моему, 5 числа. Нет, 10 числа был, и вот вчера 20 числа был. И вы представляете, я даже себе представить не могла, что можно связать за месяц такой объем игрушек. Ну, конечно же, в основном преобладают мелкие игрушки, это в виде брелков, и очень много игрушек из плюшевой пряжи, из разной плюшевой пряжи, да, благо ассортимент предостаточный. И девочки вяжут очень красивые игрушки. Ну и также из хлопка, конечно, из Ярнард джинс связанные игрушки, но в основном преобладают плюшевые игрушки. Большие, маленькие, средние и великое множество малышей вот, в виде брелков. И я думала, что я никогда в жизни не смогу навязать такое количество игрушек. Но, увы и ах, я уже связала 69 игрушек. Ну, кто-то мне вчера писали, что 70, потому что цифры озвучивали. Может быть, я где-то ошиблась, но не буду пока увеличивать, скажу, что, как я говорила, 69. И кому интересно, как выглядят эти игрушки, вы можете, конечно, я оставлю ссылочку, вы можете пройти, посмотреть, но когда я увидела во втором отчете, что некоторые вязальщицы навязали уже 101 игрушку, уже навязали 114, 130, 124, я была в шоке. Я пока осилила 69 игрушек. Из них дельфинята в большом количестве, паучки. Ну, есть и такие более крупные игрушки в виде мишек. Ну, их немного, но они есть. В основном мелкие игрушки. Некоторые я могу вам сейчас показать. Вот посмотрите. Вот целая коробочка. Здесь дельфинята 2 цветов. Розовые и вот такие голубенькие. На некоторых уже вот карабинчик. На голубенькие я повесила карабинчики, ну, на розовые еще карабинчики не повесила. Вот такая прелесть получается. Милота, милота. И их здесь много. Вот здесь, по-моему, в коробке больше 20. То ли 24, то ли 22 дельфиненка. Вот представьте себе, я никогда не думала, что можно... Ох, сейчас, вот посмотрите. Вот такие замечательные, милые паучки. Мне кто-то задал вопрос, а почему 4 глаза? Ну, так я увидела.
Я не по описанию делала, ну вот так я увидела этих паучков. Их у меня тоже больше 10 штук. Вот такие. Это тоже как брелочки, их можно на подарок кому-то где-то добавить, положить. Вот смотрите, еще разные мелочевки. Вот такая большая корзинка. Я не помню сейчас, сколько здесь всего. Я специально не подсчитывала. Это же не отчет. Здесь и вот такие лягушенцы. И сейчас я вам покажу. Мне доча сказала, что это похоже на кочерышку. Кто любит Гарри Поттера, кто много смотрел, много читал, ну, кто смотрел кино, и, может, не один раз, там есть такие кочерышки говорящие. Сейчас я вам покажу. Вот, посмотрите. Вот такие штуки я навязала. Смотрите. Они такие прикольные. Не знаю, штук 8 разных я навязала. Сделала им мордашки. На одном сделала ручки-ножки. И мне доча сказала, что это похоже на кочерышки. Ну, кочерышки, да, как кочерышки. Навязала вот таких крабиков. Вот, и тельце одно у крабика и у паучка, но немножко по-разному все это дело смотрится. Здесь по 3 ножки и вот такие у него клешни, да? А здесь у паучка я сделала 8 ножек. А тело одно, что вот тут, что вот тут. Цвет разный, оформление разное, и чуть-чуть изменила все. Что еще тут? Ну все, здесь много крабиков, вот таких штук 8 кочерыжек, и паучки, и лягушки. Ну, в общем, вот такое. Я уже не буду вам показывать остальные игрушки, которые я навязала. Кому интересно, опять же, можете пройти и посмотреть. Вот. Что я навязала, и не буду уже сюда тащить ни черепах, ничего другого, потому что это может быть до бесконечности. Я уже наговорила достаточно много, а еще, собственно говоря, особо ничего и не показала. Сейчас попробую исправить. Настало время, у меня вот здесь живет моя футболка, которая, это мой недовяз, которую я начинала в прошлом году, и так ее и не докончила. Первая половина у меня отвязана, осталось начать вторую половину. Я таки ее начала, но не продолжила. Это хлопок, это филейная сеточка. Тут маленький рисунок по филейной сеточке. И вот я планирую начать ее продвигать. Тем более, что вот уже со дня на день закончится совместный проект по игрушкам. Конечно, уже предлагают другие совместные проекты по игрушкам вступать. Но я не буду этого делать, потому что у меня проектов своих тоже хватает. Я окунулась с головой в этот совместный проект 101 амигуруми. И практически ничего не продвигаю, кроме игрушек. А уже очень хочется повязать что-то еще и кроме игрушек. И таки я начну обязательно. Сегодня я планирую в течение дня перемотать вот такую пасму. Вот это одна пасма. И еще одна. Где она? Вот она. Эту я уже косичку расплела. Сейчас я вам ее покажу. Расскажу вам, что это за пряжа. Вот. Посмотрите, вот эту я уже косичку расплела, вот так она выглядит. Вот так она в пасме. Но они немножко, конечно, не одинаковые. Это пряжа ручного окрашивания, уникальная пряжа. Вы видите, здесь есть такой седой цвет, а вот здесь его нет, не присутствует. Это носочный состав, девочки. Эти 2 пасмы я покупала у Юлии, у нее канал на YouTube. Вязание я у нее в прошлом году покупала эти 2 пасмы, подбирала у нее, которые там есть, чтобы они хоть немножко были похожи, чуть-чуть, и они вот чуть-чуть перекликаются. Это носочная пряжа, но я планирую вязать отнюдь не носок, не носки из нее, я хочу связать шаль либо палантин, но для этого мне надо подготовить эту пряжу. Помимо этого, я большая, и если мне вязать, я хочу, чтобы это была вещь, которая
бы мне подходила. Мне надо, чтобы она была большая, чтобы я ее накинула на себя и в ней, что называется, укуталась. Помимо всего прочего, у меня есть 2 моточка. Вот такой пряжется бриллиант. Она очень тоненькая пряжется. Это не шерсть, это, по-моему, акрил 55, акрил и 45 шерсть. И тоже ее здесь в 100 граммах 380 метров. Ну, в общем, я планирую разбавить. Вот посмотрите, они как бы и перекликаются вот между собой, да, вот смотрите. Можно их поженить между собой. И вот эти 2 пасмы и вот эти 2 мотка. Эти 2 мотка мне пришли в подарок от Танюши. У нее канал есть на YouTube, который называется «Деревенская девчуля». Она мне много разной пряжи прислала. И вот хочу начать вязать вот такую вещь. Что я начну, что это будет палантин или же шаль, я, конечно же, вам расскажу. Но мне надо подготовить эти 2 пасмы. И я думаю, что в середине этой недели я уже приступлю к вывязыванию. И, конечно, как приступлю, я вам все расскажу и покажу. Так, дальше. Дальше я начну носочки. Носочки из подаренной мне пряжи. Сейчас подойдем к столу, я вам все покажу. И я сейчас поменяю ракурс камеры и покажу вам, что у меня на столе. Обещала же показать камин и броши, и свечи. Сейчас, минутку. Вот такой камин у меня сейчас на столе находится. Вот такая новая надпись. В принципе, я могу не вязать. К счастью, у меня нет такого принципа. Ну и, конечно, незаменимая надпись «Не отвлекайся на всякий вздор, только работа, только хардкор». Ну вот, и сейчас покажу вам все остальное. Ну вот, вот такая свечка. Эта свечка вот с таким стержнем. Мы вчера ее поджигали. Свечка с эффектом потрескивания. Когда ее поджигаешь, стоит треск, как будто горит костер. И вот такая интересная свечка в керамике. Это керамика, девочки. И тоже внутренность свечки такова, что она потрескивает. Здесь, по-моему, деревяшка. И там. Вот с такой подставочкой. И поставила все это дело я на свой камин. Вот. Ну и пока хочу вам показать брошку. Вот еще вот такая брошка. Как бы вам показать? Вот так, наверное. Вот такая брошка. И та, что на мне. Обещала показать, что на мне вблизи сейчас. Вот так она выглядит. Посмотрите. Правда, чудо. Красота. Я в нее просто влюбилась. Очень красивая. И вот так прицепила, чтобы вот удобно было показывать. И вот такая еще брошка. Тоже очень красивая. Это мне в подарок, как я вам уже сказала, подруга моей дочери Мари прислала. Чему я очень рада. Вообще я очень люблю броши и значки. У меня их есть, их немного, есть разные. Я когда-нибудь этому посвящу видео. Их не так много, но я вам покажу. Я продолжаю собирать броши. Есть броши, которые вот вязаные. Такая вот муха отвязанная. Разные есть. Есть вот такие, и крепление у всех разное. Я потом, конечно, когда буду показывать, специально будет видео у меня про броши, я вам о каждой броши, ну не о каждой, а о многих брошках могу рассказать историю. Очень люблю вот такого плана браслета. Этот браслет мне тоже дарили. Вроде бы ничего такого нет, но сколько здесь милоты, тепла, уюта. Он такой женский и слегка вроде как и брутальный. Очень хороший браслетик. Ну, в общем, много. Вот такой значок. Всякие разные они у меня есть. Потом я покажу. Так, дальше. Что касается носочков. Я вот эту бобиночку итальянской пряжи
Vetrolac Socks. Это носочный состав. Получила в подарок буквально на днях. Кто следит за моим творчеством, тот знает. Об этом я рассказывала и снимала видео. Обычный носочный состав, итальянская бобинная пряжа. Она здесь не только зелено-желтого цвета, здесь очень много цветов. И я очень хочу посмотреть, как она вообще будет ложиться в цвет. Здесь носочек, ну вот непонятно. Фотография такая, что непонятно. И мне очень хочется начать с нее вязать именно носочки. Если с той пряжи, что я вам показывала ранее, я хочу связать что-то такое, чтобы накидывать на плечи, то из этого я хочу связать носочки. И планирую начать. И я подготовила уже спицы. Спицы будут обычные китайские. Вот такие, это двоечка, нет, это 2,5, девочки, спицы. И вот у меня тоже обычные китайские. Здесь у меня, по-моему, это, сейчас мы посмотрим, что это у меня. Такая я ее вытяну. 2,75. Это 2,75, и это я начну мужские носочки вот из этой пряжи. Эту пряжу я покупала в прошлом году. У меня еще есть 4 бобинки. Это вот 5-я. Вот из нее буду вязать. Это 3-ниточка, рассказовская такая пряжа. И добавлять я буду вот такую катушечную для укрепления. Я всегда так делаю. Ну вот буду добавлять. Пока что у меня есть вот такая катушка. Это старая катушка, посмотрите. Старинная, престаринная. Она у меня давным-давно. И у меня было их много. Вот одна у меня осталась. А вообще, когда она у меня закончится, буду использовать обычную катушечную нитку, которая сейчас есть. Вот таким образом. Вот такие у меня планы, вот такие дела, что начать, что продолжить. И, конечно же, продолжить вязание игрушек. С игрушками я, наверное, уже не расстанусь никогда. И в марте месяце мы перейдем плавненько к сумкам. Я прикупила очень хороший шнур. Вот, еще приготовила, чтобы вам показать. Друзья, я в прошлом году прикупила гамовские вот такие бобинки, они пластмассовые. Что я хочу сделать? Это, конечно, для тех, кто вышивает, там мулине накручивать. Я же планирую сюда накручивать ниточки, во-первых, джинс. Все оттеночки, которые я буду приобретать и которые у меня сейчас есть, я хочу вот сюда понакрутить немного, так, чуть-чуть, чтобы было видно, что это за пряжа и как она вообще выглядит. Потому что раньше я хотела сделать просто каталог и веревочку, вот сделать дырочку, веревочку эту сюда пряжицу привязывать. Но гораздо интереснее будет, если в моей коробочке аккуратно сложено будут лежать вот такие катушечки с слегка намотанной пряжицей. И я буду, конечно же, подписывать и сюда приклеивать, что за пряжа, какой цвет и так далее. В общем, информацию о пряже обязательно буду сюда приклеивать. Как я это буду оформлять и как это делать, когда я это начну делать, и у меня уже будет что-то, что вам показать, я обязательно вам покажу. Вот хочу вот такой каталог для себя сделать. Здесь много, здесь вот 20 штук, и здесь 20 штук, так что только, Татьяна, бери и делай, что называется. В общем, вот такие планы. Я вас, наверное, уже заговорила. Я давно уже не снимала такое длинное видео. Уже соскучилась. Планов громадье. И это еще не все. Можно еще говорить до бесконечности. Но пора приступать к делу. Сейчас я закончу видео и приступлю, конечно, к работе. Буду заканчивать игрушку и буду набирать петельки уже вот с этой бобинки. Буду набирать и начну вязать. Свои планы, что и как я сегодня провела, и что мне удалось сделать за сегодня и за завтра, потому что еще как бы рано, еще в районе 10 часов. Вот. Так что целый день впереди и вечер. Вот. И завтра, послезавтра буду снимать видео и покажу, чего я достигла, как я продвинулась и так далее. Ну а пока все, друзья мои. Меня очень радует мой камин. Если вы обратили внимание, без всякого треска, потому что многие мне пишут под видео,
видео, что треск мешает слушать, о чем я говорю. Но вот здесь звука нет. Звук можно включать отдельно. И, пожалуйста, я надеюсь, что теперь камин не будет вам мешать, если кого-то отвлекает. Это, конечно, правильно, что вы об этом говорите. И действительно, не каждому этот треск нравится. Например, взять моих домашних. У меня, например, дочь младшая, она, ну, не знаю, ее раздражает треск камина. Вот раздражает. Я думаю, что и среди вас, друзья мои, тоже есть любители слушать треск, а есть те, кто его не переносит. Я думаю, теперь будет приятно и тем, и другим. На этом все, мои дорогие. Мирного неба над головой, здоровья, здоровья, еще раз здоровья. Ну, пошла я вязать, пошла работать. До встречи, друзья мои. Пока-пока.